Здравствуйте, уважаемые слушающие и смотрящие. Снова вечернее время, но как всегда, мы слушаем различные устройства. И сегодня у нас на отслушке ЦАП, усилитель для наушников и прочее. Модель FIO K9. Ну, кратко по ней. Стоит она 59 990 рублей. Построена на базе двух ЦАПов Sabre 9068. Поддержка, разумеется, Bluetooth, LDAC, aptX адаптив, все это есть. Можно через приложение FIO Control подстраивать его, да. Помимо всего прочего. Мощность выдает 780 милливатт на канал при 300 омах. Это, соответственно, на балансе. Собственно, с баланса и слушал. Так, слушал на 600 эксенхайзерах. Ну, поехали. Комментариев полно. И, в общем-то, интересности и особенности, разумеется, есть. Майлзес, Блюнгрин, контрабас как-то мягчит и вечерит, что ли. Есть ощущение, что сам инструмент, контрабас, сделан целиком из резины. То есть дека, гриф, то есть все это сделано из резины. И это, ну, как-то так, да, несколько необычно. Труба хорошо, металлическая. Да, посерединке, в общем-то, и дальше, надо сказать, достаточно все уверенно. Фортепиано чуть в стороне. Но, в общем-то, здесь оно на аккомпанементе, поэтому все логично. Щеточки больше шорохов, чем тонкостей. Да, надо признать, по высоким ЦАП глубоко все-таки не ныряет по разрешению. Сакс тоже молодцом. Ярок, но не криклив. Здесь никаких претензий. В целом все хорошо. Единственное, контрабас как будто сделан, да, из резины. Ну, как я уже говорил. Майкл Джексон, Билли Джин. Низкочастотное вступление хорошо, но, может быть, опять несколько мягчит. Да, все-таки есть вот это вот. Низ демпфируется достаточно быстро. Но все-таки в гудение это здесь не перешло. Но вот какая-то такая мягкотелость у низа здесь все-таки присутствует. Какая-то вот такая, может быть, ватность даже. Малый барабан хорошо. Хлестка и сухость есть, да. Маракасы как-то крупно, что ли. Более мягкий звук, чем ранее слышалось. То есть и зерна крупнее, и сам корпус шейкера видится из какого-то более мягкого материала. А вот голос Майкла хорошо, даже замечательно. И что приятно, никаких сибирянтов. Да. Deep Purple, дым додой. Гитара интересно, мрачно, но рев шикарный. Хорошо драйв дает. Бас-гитара в данном случае никакой излишней мягкости. Как надо. И это, конечно, порадовало. Малый барабан как-то странно отзвучал. Несколько слитно с тарелочками. Да, вот все-таки то, что тарелки глубоко по высоким не ныряют, и вот как-то, конечно, не слитно, но вот какой-то вот... Но в то же самое время как-то слитно. Отзвучал несколько слитно с тарелочками. Особенно на финале это слышно было, да. И сами тарелочки отзвучали, опять же, без тонкостей. Но в целом неплохо. Для брутального трека хорошо подходит. Голос, электронный орган, все как надо. Да, здесь просто вот хорошо. Отмечу, что просто хорошо. А вот бочка на финале, если была, то определенно мягкотело отзвучалось. Хотелось больше упругости. Но бас-гитара отлично звучало. Да и сами гитары, да. Поэтому они сделали трек, и это было хорошо. Бах. Концерт для скрипок с клавесином. Аккомпанирующие скрипки отзвучали звонко, но в данном случае кучно. Что-то похожее на крик было. А вот солирующая, наверное, конечно, лучше. Деталей, тонкости больше. Но когда в унисон ноту берут и солирующие, и аккомпанирующие, как-то хочется немного громкость прибрать. Это, конечно, не гуд. Клавесин весьма заметен, но строго на подыше. Вроде бы и ярко отзвучал, но строго на подыше. Да, все-таки вот в тонкости он не идет.
И при подаче так скрипок, ну, амплитуда может быть вот эта невысокая, на высоких пиках это в данном случае высоким может быть и хорошо. Но, как и говорил, на сами скрипки, на самых высоких амплитудах все-таки подкрикивали. Но в остальном, в принципе, хорошо, хотя как хорошо в остальном, если это в основном скрипки и клавесин. Ну, что услышал, то озвучил. Металлика, Интерседман. Низкочастотное вступление в данном случае вполне панчово. То есть вот эта вот резина, да, она вот здесь какой-то качемела. Такой он более интересно звучал. Упруго, без лишней мягкости даже. Гитары яро, зло, хорошо. Ну, как на Deep Purple. Тарелочки активно. Но здесь вот эта реализация не так глубоко по частоте, в высокочастотном диапазоне, позволила отзвучать на самом высоком пике достаточно комфортно. Да, они явственны, но комфортно. Малый барабан достаточно упруго и сухо, но, конечно, бывает суше, такой треск, да, его все-таки здесь не было, так пишу, но бывает суше. Вокал здесь, наверное, просто озвучу словом «хорошо», но не более ничуть. Это, соответственно, касается и диалога, и ухмылки, но гитары, конечно, хороши, мощно. Вот такое определение очень даже подойдет. Да и низ не размашист, но точно интересно звучал. Да, в принципе, металлика звучала неплохо. Massive Attack Protection. Низкочастотное вступление, солидно. Подача, наверное, мягкая, но демпфируется. Все-таки вот низ демпфируется, и это хорошо. Да, здесь это прям однозначно хорошо. Поэтому впечатление хорошее, да, вот так пишу. Резиновый контрабас здесь был очень уместен, да. То есть вот такая резина на электронном треке, она хорошо звучит. Все-таки надо понимать, что электронный синтетический низ, его эталон, ну, как контрабас он есть, да, этот инструмент, мы его слышали и примерно представляем, то здесь допускаются вольности. И, в общем-то, здесь это неплохо было. Высокие частоты очень явственны, но в глубину звуков не ныряют. Некоторая брутальность, да, вот опять же, в высоких частотах звуков. Ну, это я и раньше отмечал. А вот женский вокал лучше, чем мужские. То есть, соответственно, лучше, чем на Deep Purple и на Metallica, и заметно. Но вот Майкл Джексон тоже, кстати, богато звучал. Поэтому вот более высокие голоса на данном ЦАПе звучат интересней. Так, Грик. В пещере Горного Короля. Ну, здесь ладно. Вступление в паритете. Но как струнная, так и духовая группа звучат в несколько более темной подаче. И отмечу, что сцена все же достаточно скромная. Инструменты близко к вам находятся. Вот они близко к вам находятся. И нет огромности помещения. Не слышно. Высокочастотные звуки, которые оркестранты издают, там шелестят, там партитурами, там листочками, да, вот так вот, слышны, но не совсем понятно, что это. Все-таки вот разрешение по высоким глубины, да, не хватило. То есть их слышно, но так, что это там, не совсем понятно. Так, пицциката, все же маслянисто. Какой-то щелчок есть, но опять же маслянисто. Кульминация. Литавры все же отзвучали слитно. Да, вот здесь все-таки слитно отзвучало. Очень сложно было выделить отдельно каждый удар. Но и надо признаться, что это несколько размылило и среднечастотный диапазон. Ну, как-то так. Ну, что по заключению сказать? По заключению можно сказать, что по низким достаточно густ, но иногда мягкотел. То есть вот эта вот резина, да, она там вот есть. И это не всегда, честно говоря, хорошо. Серединка везде достаточно уверена, но вот на скрипках была там криклива. Да. Это все-таки тоже было. И это я озвучиваю. Соответственно, если брать высокие частотные звуки, они здесь достаточно брутальны. То есть они везде есть, они нигде не потерялись. Не могу сказать, что они там были везде
там, просажены, либо задавлены. Нет ничего подобного, но тонкостей бывает больше. И, кстати, конечно, я не удержался. Я подключил К9 и ESS. Ну, даже вот так вот оставлю. И, в общем-то, комментарии, отличия с К9 простым. Они, в общем-то, очень заметные. Соответственно, если брать низкие частоты на К9 и ESS по сравнению просто с К9, низ более очерчен. Но массива меньше, чем на К9. Вот так вот, да. Вот так вот буду перетыкать. Но массива меньше, чем на К9. Резины здесь меньше. Но вот он такой более оформленный, да, то есть видно. То есть, соответственно, контрабас здесь точно там не резиновый. Высокий четче однозначно здесь. Это абсолютно, они более очерчены, более глубоко ныряют, и там те же самые шорохи там оркестрантов, они четко дают понять, что это такое. То есть очень хорошо слышно. Однозначно лучше малый барабан. Вот, сухо, хлестко. Вот, гораздо интересней. Гораздо интересней. По гитарам, ну, наверное, условно паритет. Ну, здесь, может быть, они так брутально более такие размашистые. Это там по-своему там тоже неплохо. Ну, как-то так. Как-то так. Ну, ладно. Уже 11 минут. Всем спасибо. До свидания. Домой. Ура.